Вот такой у нас муравей получился. Сейчас мы сделаем бабочку. Мы возьмем вот такую бумагу и для нашей бабочки вырежем крылья. Ну, какая бабочка у нас получилась. Вот.